С вами канал Фронтовая кинолетопись, и сегодня вашему вниманию личные киносъемки немецких офицеров, снятые весной 1942 года в районе Мясного Бора во время Любанской наступательной операции. Операцию, начавшуюся еще зимой, проводили части 2-й ударной, 4-й, 52-й, 54-й и 59-й советских армий с целью прорыва блокады Ленинграда и разгрома частей 18-й немецкой армии. Центром обороны немецкой группировки на Любанском направлении был город Чудово. В соответствии с планом окружения чудовской группировки противника, 54-я армия ударом от Погостия на Любань должна была встретиться там с частями 2-й ударной армии, которые прорвали немецкий фронт между деревнями Мясной Бор и Спасская Полость. 2-я ударная армия прорвала немецкий фронт севернее Новгорода, перерезала железные дороги Новгород-Чудово и Новгород-Ленинград, преодолела половину расстояния до позиций войск, оборонявших блокадный город. Снабжение советских войск проходило через узкую горловину, пробитую в немецких позициях в самом начале операции, расширить которую так и не удалось, несмотря на многократные попытки. Советские войска предлагали усилия, чтобы окружить немцев, а те, в свою очередь, пытались перекрыть горловину, через которую шло снабжение 2-й ударной армии. Главное и важнейшее отличие в положении двух сторон было в путях снабжения воюющих войск. У красноармейцев не было развитой сети дорог, местность между Спасской Полостью и Мясным Бором была сильно заболочена и с большим количеством мелких речушек и ручьев. Доставка грузов во 2-ю ударную армию шла с перебоями и сопровождалась большими трудностями и потерями. Участник тех боев Борис Павлов вспоминал: местность на Волховском фронте болотисто-лесистая. Были там места, куда столетиями не ступала нога человека. Немцы называли эти места Волховскими джунглями. Люди и техника по-настоящему тонули в болотах. Дорог практически не было, только построенные с неимоверным трудом гати. У немцев ситуация со снабжением своих частей была более благоприятной. Они контролировали участок железной дороги Ленинград-Москва и параллельное в том же месте шоссе, что позволяло использовать как большое количество грузовых машин, так и захваченные советские паровозы и вагоны. 29 марта началось сильное таяние снега. Дороги превратились в грязное месиво. Немцы продолжали прорываться на коммуникации, и борьба за коридоры превращалась в рукопашные схватки. Из-за весенней распутицы по дорогам не могли ходить даже повозки, и специальные группы солдат и местных жителей носили на себе боеприпасы и продовольствие за 30-40 километров. В конце марта штабу 2-й ударной армии и Волховского фронта от пленного обер-лейтенанта стало известно о подготовке немцами новой крупной операции по окружению и уничтожению 2-й ударной армии. Но вместо того, чтобы придать этим сведениям должное внимание, командование армии и фронта продолжали подготовку 3-й операции по взятию Любани. Новое наступление 2-й ударной армии началось 3 апреля в 30 километрах юго-западнее Любани в направлении деревень Апраксин-Бор и Коровий ручей. Как и два предыдущих, это наступление не принесло успеха из-за малочисленности войск и недостатка боеприпасов, и 8 апреля было прекращено, несмотря на то, что 54-я армия Федюнинского отвлекла на себя крупные силы противника. 10 апреля начался ледоход на Волхове, и пока не были наведены наплавные мосты, снабжение наших войск еще более ухудшилось. 13 апреля из района Оголели был вывезен тяжело заболевший командарм Клыков. 20 апреля командующий Волховским фронтом Мерецков по согласованию со Ставкой утвердил кандидатуру нового командарма генерал-лейтенанта Власова, впоследствии ставшего самым известным предателем за всю войну. Состояние войск внутри мешка было достаточно плачевным. Люди были ослаблены и голодали. Были большие проблемы с обмундированием, особенно с обувью. В частях огромный некомплект личного состава. Несмотря на это, была начата подготовка еще одного наступления на Любань, на этот раз силами 6-го гвардейского стрелкового корпуса. По живой силе и вооружению корпус должен был стать главной силой фронта. Мерецков неоднократно просил Ставку отвести 2-ю ударную армию из болот на плацдарм к Волхову, но вместо этого 21 апреля
Ставка приняла решение по предложению командующего Ленинградским фронтом генерал-лейтенанта Хозина и секретаря Ленинградского обкома Жданова ликвидировать Волховский фронт. Хозин писал: «Либо мы создаем группировку достаточно сильную для разгрома противника в районе юго-западней Спасской полости и тем самым сохраняем выгодное оперативное положение второй ударной армии для последующего проведения Любанской операции, либо мы вынужденно уступаем противнику захваченную территорию». 23 апреля Волховский фронт преобразовали в оперативную группу войск Волховского направления Ленинградского фронта. Мерецкого отправили на Западный фронт командовать 33-й армией, понесшей большие потери. Вскоре выяснилось, что Хозин не может уделять должное внимание Волховской группе и в особенности второй ударной армии. Решение ликвидации Волховского фронта оказалось ошибочным, а для второй ударной оно стало роковым. Обстановка в конце апреля во второй ударной армии продолжала усложняться. Траншеи заливало водой, бойцы и командиры голодали, не было хлеба и соли. Не осталось ни хлорки для обеззараживания воды, ни медикаментов. Не было кожаной обуви, люди ходили в опорках и в стоптанных мокрых валенках. С 26 апреля немцы опять начали прорываться на коммуникации. 30 апреля вторая ударная получила приказ занять жесткую оборону. С 29 апреля 59-я армия Галанина пыталась пробить ко второй ударной новый коридор от деревни Мостки в районе лесопункта. Удар на запад нанесла только что сформированная 2-я стрелковая дивизия совместно с подразделениями 376-й дивизии, 24-й и 58-й стрелковых бригад. Однако 10 мая немцы обошли фланги обеих дивизий и замкнули кольцо в районе западней шоссе Ленинград-Новгород. Лишь в ночь на 13 мая разбитые части 2-й и 376-й стрелковых дивизий смогли пробиться из окружения. 2-я дивизия понесла 80% потерь в личном составе, потеряв также почти всю артиллерию, минометы и пулеметы. Тем временем, по всему периметру расположения 2-й ударной армии не прекращались бои местного значения. Стало очевидным, что операция зашла в тупик. Положение войск угрожающее, и советские войска стали готовиться к выходу из окружения.